На самом деле это просто очень хороший смартфон. Главное, не нужно покупать iPhone в кредит. Я вообще не ожидал, что большое количество людей в 2019 году искренне будут не то чтобы ненавидеть iPhone, но очень сильно его недолюбливать. Итак, тема этого видео, почему я перехожу на iPhone после 5 лет использования Android. Для тех, кто впервые на этом канале и подумал, переходишь на iPhone и переходишь, что в этом такого, дело вот в чем. Так получилось, что практически все мои видео напрямую либо косвенно связаны с компанией Google и Android в частности. У меня даже есть отдельный образовательный плейлист Android, который называется Android Ликбез, где я показываю, рассказываю всевозможные фишки и функции операционной системы Android. И насколько я знаю, аналогов таким плейлистам на YouTube попросту нет. Ну и как я уже сказал, так как большинство моих видео связаны с Гуглом, потому что я искренне люблю эту компанию и хочу рассказывать о ее продуктах и сервисах, то есть, соответственно, целевая аудитория моего канала, они также интересуются Гуглом. Поэтому я решил рассказать, почему же я все-таки меняю свой Google Pixel 2 именно на iPhone, а не на Huawei или на OnePlus. Также хочу рассказать, почему я выбрал именно iPhone 11, а не XR или 11 Pro. И в конце я бы хотел рассмотреть несколько стереотипов касательно iPhone, потому что под последним видео, где я рассказывал об осенней презентации Apple, достаточно много людей прям таки негативно относятся к iPhone. И я думаю, в 2019 году это делать вообще бессмысленно. Ладненько, начнем. Почему же я все-таки решил перейти с Android на iPhone? Как я уже сказал, я являюсь владельцем Google Pixel 2, это фирменный смартфон от Google, и я не собирался его менять до 2021 года, пока у него не закончится срок поддержки. Но совершенно неожиданно и абсолютно на ровнейшем месте у меня перестает работать основной модуль камеры, то есть он попросту у меня не запускается, и все попытки починить этот смартфон, либо отправить его в Америку на официальную гарантию, они не увенчались успехом. А для тех, кто по какой-то причине не в курсе, смартфоны линейки Google Pixel являются фотофлагманами, и Google прям делает жирнейший акцент на том, что фото на этом смартфоне получаются одни из самых лучших. И поэтому, когда у тебя ломается основной модуль камеры, грубо говоря, в этом смартфоне не остается какой-то изюминки, да, он работает быстро, но покажите мне сейчас Android смартфон за нормальные деньги, который бы работал медленно. Да, здесь чисто Android, но сейчас очень много смартфонов на чистом Android. Он получает обновление один из самых первых. Да, это точно, но буквально те же самые Nokia, либо OnePlus, они также получают обновление быстро. А так как сломался он у меня в мае, и вот где-то месяц-два я пытался его починить, уже была середина лета, а до осенних презентаций того же Samsung, Apple, Google оставалось буквально чуточку времени, я решил, ладно, подожду, посмотрю, что покажут, и уже буду думать, на что менять свой Google Pixel. Но так как тема ролика-то у меня о том, почему я перехожу все-таки на iPhone, а не на новый Google Pixel 4, либо Huawei, Samsung, OnePlus, то вот буквально парочку слов об этом. Почему я не перехожу на Google Pixel 4? Первая и самая основная причина, я сам для себя решил, после того, как у меня сломалась камера, что я не буду покупать смартфоны без официальной гарантии в стране моего проживания, то есть в России. Но даже если бог с ней с этой гарантией, представит его только через месяц, продажа он поступит еще через неделю, то есть ждать его нужно будет еще как минимум 1,5 месяца. И только потом он доберется до России, и даже если не у официалов будет какая-то там своя гарантия, то наценка на него будет в первые 2 месяца, как это было с Google Pixel 2 и Google Pixel 3, просто нереальнейшая, а я не готов столько переплачивать. Ну и к тому же у меня остался небольшой осадок, что у меня сломался мой Google Pixel 2. И даже если мне придет новенький Google Pixel 4, то вот у них уже, можно сказать, традиционно в первых партиях где-то возникает брак. И на самом деле нужно будет ждать новенький Google Pixel 4 не 1,5 месяца, а в лучшем случае 2, а то еще лучше 3 месяца, пока, во-первых, цена спадет у неофициалов, но также косяки первых партий поправятся. А я, как вы понимаете, уже 4 месяца хожу с бракованным телефоном, и вот еще ждать 2-3 месяца я не готов, потому что мне хочется нормальный телефон здесь и сейчас. Почему не OnePlus 7 Pro? Насколько я знаю, он в России официально до сих пор не продается, как я уже сказал, я теперь буду брать телефоны только с официальной гарантией России, и, насколько я знаю, в связном последняя модель, это вроде бы как только единственный официальный магазин, где он продается, это OnePlus 6T. И почему, например, не Huawei P30 Pro, либо Samsung Galaxy S10? Оба этих смартфона нереально крутые, они напичканы всем, чем только можно. Они автономные, производительные, красивые. Huawei вообще имеет самую лучшую камеру на мобильном рынке. Но знаете, как говорится, у меня тупо не лежит душа к этим смартфонам. Я знаю, что даже если я их куплю, они мне будут очень сильно нравиться, но вот перед покупкой у меня нет какого-то супер желания их приобрести. Например, с тем же самым Google Pixel 2, вот у меня было вот это желание, я мечтал заполучить этот смартфон, и вот наконец-то, когда он ко мне приехал, я был неимоверно счастлив, что этот телефон лежит у меня в руках, и я могу им пользоваться каждый день. А вот, например, я могу зайти через 5 минут в фирменный магазин Samsung у меня дома, я могу зайти в МВидео и купить либо Samsung, либо Huawei, а я не хочу вот это делать, у меня не лежит к ним душа, как я уже сказал, и поэтому мы переходим к iPhone.
Нужно понимать, что мой канал хоть и сконцентрирован вокруг Гугла и их продукции, тем не менее, я знаю очень хорошо всю продукцию Apple, я трогал все айфоны, начиная от 4-го, я хорошо знаю iOS, но вот опять же, у меня не было какого-то желания обладания айфоном. Тем не менее, когда я думал, что же мне приобрести себе следующим после Pixel, мне на глаза попадается видео Everything Apple Pro, которое, кажется, называется «150 изменений в iOS 13 Beta 3». Я на тот момент как-то не слишком следил за изменениями iOS Beta 13. И вот я посмотрел на эти 150 изменений, это буквально вот самые малепусенькие, самые маленькие изменения просто в бете, которые были найдены. Но я офигел от того, насколько все-таки же Apple очень много уделяет внимания своей операционной системе и iPhone в частности. Меня что-то увлекло, я начал пересматривать все старые обзоры, например, того же iPhone XR, iPhone XS, и я вот потихонечку все-таки начал навеиваться этим желанием, что все, я хочу получить себе iPhone. И на тот момент оставался буквально месяц до презентации новеньких айфонов, и я решил, ладно, подожду новую презентацию, как раз посмотрю, что там покажут. Но я все-таки хотел покупать себе iPhone XR и думал, что вот сейчас покажут презентацию, традиционно цена на него снизится, и вот по-любому нужно будет брать. Но я посмотрел презентацию iPhone 11, iPhone 11 Pro, и я очень сильно проникся именно обычным 11 iPhone, ну, грубо говоря, это iPhone XR 2. Мне кажется, нужно брать именно iPhone 11, потому что разница у них всего $100, я понимаю, если бы разница была $150-200, да, можно было бы брать просто iPhone XR и не думать. Но что мы получаем за вот эти дополнительные $100 в iPhone 11? Загибаем пальцы. Первое, в iPhone 11 у нас стоит 4 гигабайта оперативной памяти против 3 в XR. Например, в том же самом прошлогоднем флагмане XS и XS Max там также стоит 4 гигабайта, и они работают просто отлично. А вот 3 гигабайта в XR, они все-таки чувствовались, если, например, сравнивали тот же спид-тест, и иногда там приложения вылетали, и вот 4 гигабайта это оптимально на 2019 и 2020 года, это точно. Второе, в 11 стоит у нас более энергоэффективный процессор, нежели чем XR, это очень важно. Третье, в iPhone 11 у нас опять же стоит больше батареи, нежели чем XR, там на 150, кажется, миллиампер, но тем не менее батарейка-то больше, процессор более энергоэффективный, значит, что работать он будет еще дольше, с учетом того, что разрешение экрана там не поменялось. Четвертое, iPhone 11 у нас более терпелив к влаге и пыли, потому что он произведен по стандарту IP68, а iPhone XR по IP67. Пятое, и вот это, мне кажется, не очень очевидно, и, по крайней мере, я не слышал, чтобы об этом где-то еще говорили. В iPhone 11 у нас стоит модем для Wi-Fi и мобильного интернета от Qualcomm, нежели чем в iPhone XR от Intel. Почему это важно? Потому что Qualcomm традиционно предоставляла модемы для iPhone, и ни у кого не было проблем. Но когда они поссорились из-за патентов, то Apple не захотела платить им слишком много денег, Qualcomm им отказались продавать модемы, там были многие суды на миллиарды долларов, Apple блокировали продажи в Германии, в Китае, но, в общем-то, они пошли на миру и снова согласились покупать у них модемы по той цене, в которой предлагает Qualcomm. А как раз таки в айфонах XS, XS Max, XR там стояли модемы от Intel, и люди замечали, что все-таки стабильность соединения, качество и скорость интернета стало хуже, нежели чем в прошлых версиях iPhone. И поэтому возврат к модемам Qualcomm это большой плюс. Шестое, это обновленный модуль фронтальной камеры. Если в iPhone XR, XS, XS Max это всего 8 мегапикселей, то в iPhone 11 и 11 Pro это уже 12 мегапикселей, и она даже видео умеет снимать 4К 60 FPS. 4К 60 FPS, это что-то с чем-то. Многие Android флагманы это на основную камеру до сих пор так не умеют делать. А тут фронталка, ну просто нет слов. Это круто реально. Седьмое и самое главное, ну лично для меня, наконец-то прокачали камеру. Во-первых, добавили, как вы уже понимаете, сверхширокоугольный модуль, ну фиг с ним, он ситуативен достаточно и не всем нужен. А вот основной модуль прокачали, во-первых, Smart HDR, портрет очень сильно прокачали. Во-первых, теперь можно делать портреты животных и объектов. Раньше такое нельзя было делать, и для меня, как владельца Pixel, это было очень больно, и я только из-за этого не хотел переходить на iPhone. Наконец-то это появилось, и я готов это сделать. Восьмой плюс достаточно очевидный, iPhone 11 тупо получит на год больше обновлений, нежели чем XR, потому что телефону все-таки уже прошел 1 год, и когда-то там через 4-5 лет, может быть даже 6, кто его знает, iPhone 11 получит обновление iOS, а iPhone XR уже его не получит. И последний, 9 плюс, все-таки в iPhone 11 и 11 Pro есть беспроводная реверсивная зарядка. Просто сейчас она отключена на уровне ПО, потому что якобы она что-то там не соответствует ожиданиям Apple, и ну не суть, они ее отключили, но то, что она там есть, это плюс, и Apple может спокойно разобраться с этим. Даже если через полгода они это сделают, опять же это будет плюс, то телефон получает дополнительную фишку, которая даже не заявлена на презентации. В итоге мы получаем целых 9 преимуществ iPhone 11 над iPhone XR, а разница между ними, я напомню, в официальном ценнике всего $100. И лично я готов переплатить эти $100, чтобы получить более новое, более крутое устройство. И последнее, о чем я хотел
бы поговорить, это о роли айфона в современном смартфоностроении, если так можно назвать это. Я вообще не ожидал, что большое количество людей в 2019 году искренне будут не то чтобы ненавидеть iPhone, но очень сильно его недолюбливать. Наверное, у каждого есть свои причины, почему они не любят iPhone. Наверное, потому что он стоит слишком дорого, но об этом мы еще поговорим. Может быть, потому что он не инновационный, может быть, потому что он тупо для понтов, как многие думают, типа он там для хипстеров, для мажоров и тому подобное. На самом деле, это просто очень хороший смартфон от компании Apple. Есть такие же очень хорошие смартфоны от компаний Samsung, Google, Huawei и так далее и тому подобное. Конечно же, от Xiaomi, наверное, многие могли подумать, что я забыл их упомянуть. Нет, в общем-то, это просто обычный смартфон. И единственная лишь разница между всеми этими смартфонами в том, что в свое время, в 2007 году, iPhone произвел революцию в технологиях и на самом деле изменил мир, хотя многие так могут не думать, но я сейчас постараюсь привести несколько фактов, а вы уже думайте, что хотите. And we are calling it iPhone. Today, Apple is going to reinvent the phone. Все помнят, что раньше до сенсорных смартфонов были телефоны кнопочные, да, то есть был какой-то экранчик и были клавиатуры. И вот потом технологии дошли до того, что экран стал более-менее крупным, но клавиатура все равно оставалась. И вот iPhone первым принес то, что он отказался полностью от клавиатуры, экран у нас просто остался сенсорным. По секрету скажу, кто не знает, что, например, Android также разрабатывался для кнопочных телефонов. И вот именно после того, как они увидели, что у нас делает iPhone и iOS, они резко все поменяли, потому что в совете директоров сидел Эрик Шмидт, и после этого они его, кстати, выгнали, потому что он тупо это увидел, и он сказал, что нет, ребята, Google, нам надо все менять, мы делаем не то, нам нужно делать операционную систему для телефонов сенсорных, а не для кнопочных. Это появилось только благодаря iPhone, и сейчас мы пользуемся телефонами такими, как они появились в 2007 году именно с iPhone. Следующее, высокое разрешение дисплеев. Именно в iPhone первым появился дисплей, где не было видно пикселей на расстоянии вот вытянутой руки вот при обычном использовании смартфона. Сканер отпечатка пальцев. Эту технологию, например, Apple не придумали первыми, но они ввели ее массы, и после iPhone 5s все смартфоны на Android стали выходить со сканером отпечатков пальцев. До этого почему-то они этого не делали. После того, как в iPhone 10 появился распознавание по лицу Face ID, все производители смартфонов стали использовать Face ID просто как по стандарту. Сейчас якобы от этого ушли, используют сканер отпечатков под стеклом. Но по секрету скажу, и все, кто пользуется, наверное, подтвердят мои слова, то, что сканер под стеклом это полное говно, он неудобный, он не такой практичный, как тот же сканер обычный, например, ну и, конечно же, распознавание по лицу. И опять же, в Google Pixel 4 у нас появится именно Face ID, а не сканер отпечатка под стеклом, потому что Google тоже посидели, потыкали сканер под отпечатком под стеклом, поняли, что это говно, нужно делать свой Face ID, и они его, собственно, и сделали. И как раз таки две вещи, которые изменили не только у нас мир технологий, но и нашу жизнь в целом. Это, конечно же, у нас приложение. Что я имею в виду под приложениями? Именно в iPhone у нас появился App Store, где сторонние разработчики могли разрабатывать свой софт для iPhone. Посмотрите вокруг, вся наша жизнь, она постепенно перешла в приложение, как раз таки то, что впервые появилось на iPhone. Мы не смотрим телевизор, мы смотрим на YouTube. Вы, скорее всего, сейчас меня смотрите на YouTube через приложение. Мы не пользуемся картами печатными, мы пользуемся навигаторами. Сейчас вот забери приложение навигаторов у всех таксистов, да у нас просто город в пробке встанет. Управление банками у нас происходит через приложение. Шопинг происходит через приложение. Приложения такими, какими мы их знаем сейчас, они появились именно первыми в iPhone, и это тупо глупо отрицать, потому что не было бы App Store в свое время и приложений, то сейчас бы, наверное, скачивали все приложения через сайты, как это раньше было во времена Symbian. Apple изменит эту ситуацию, и это кардинально поменяло мир, в котором мы сейчас живем. И последняя вещь, которая у нас изменила мир, это бесконтактная оплата. Опять же, у нас есть и Google Pay, и Samsung Pay, но, опять же, заметьте, я вот прекрасно помню эту ситуацию по России. Первыми пришли, кажется, Samsung Pay, и все. Всем пофигу, там поговорили 1-2 дня и забили. Приходит Apple Pay, все, везде об этом говорят, все банки говорят, у нас есть Apple Pay, мы ставим пин-пады с беспроводной оплатой во всех магазинах, везде у нас есть теперь Apple Pay. То есть Apple, они заставляют менять инфраструктуру целых стран только благодаря тому, что на iPhone появляется беспроводная оплата. Появляется бесконтактная оплата на Samsung, всем пофигу, кроме Южной Кореи. Появляется бесконтактная оплата на iPhone, все, весь мир теперь у нас вводит бесконтактную оплату, и опять же, это только заслуга iPhone. Самая популярная претензия, что iPhone слишком дорогие, что ими пользуются только мажоры, хипстеры, там ради них там продают почки и так далее и тому подобное. Вот я специально выписал у нас официальные цены самых крутых флагманов на Android. iPhone же это очень крутой флагман, ну давайте сравнивать его с очень крутыми флагманами. Galaxy Note 10 Plus, официальная стоимость России за минимальную комплектацию 90 тысяч рублей, ну, наверное, это очень дешево, да? Huawei P30 Pro, официальная стоимость 60 тысяч рублей, то есть
Ну, вы понимаете, что современные флагманы на Android, они стоят абсолютно столько же, как и современные айфоны. Ни больше, ни меньше. У нас сейчас просто все выровнялось на одну линию. Все телефоны флагманские, они дорогие, и делать претензию именно к айфону, это попросту не обоснованно. Единственную претензию, которую можно выразить к айфону, что это именно он, можно сказать, сделал их такими дорогими, но опять же, ничего не мешает ни Samsung, ни Huawei продавать их смартфоны, самые флагманские, за 40, за 30 тысяч рублей, их бы просто расходились бы, наверное, пачками, но они почему-то также поднимают ценники вплоть до 90 тысяч рублей. Почему они это делают? Но это уже вопросы к ним. Он говорит, что iPhone самый дорогой сейчас на рынке. Да, он один из самых дорогих, но он не в супер отрыве от современных флагманов на Android. Единственное, в чем iPhone реально хуже конкурентов, это камера, потому что сейчас более-менее они начинают там что-то браться за голову и изобретать то, что уже давным-давно есть на рынке. Но те же самые Google, Huawei, они далеко впереди, и iPhone понадобится еще как минимум год-два, чтобы их догнать, если опять же за это время Huawei и Google не уйдут еще вперед. Главное, не нужно покупать iPhone в кредит, да и вообще не нужно покупать ни один телефон в кредит, оно того не стоит, потому что сейчас самые дешевые смартфоны умеют практически все то же самое, что и самые дорогие, просто на немножко другом уровне. Огромное спасибо, что досмотрели это видео до конца, надеюсь, оно получилось не слишком огромным. Как обычно, увидимся в следующих видео. Всем удачи, всем пока.